Недавно астрономов поразила небольшая луна Гиперион, которая движется по вытянутой орбите вокруг Сатурна. Внешне она похожа на кусок Пемзы, поскольку полностью покрыта кратерами от ударов астероидов. Темный, ничем не примечательный спутник. Он нашел чем выделиться в небе. Гиперион испускает мощные пучки заряженных частиц, которые на огромных скоростях разлетаются по всем направлениям. До сих пор неизвестно, что выступает в качестве неиссякаемого источника электричества Луны. Вот с такими неожиданностями мы постоянно сталкиваемся в путешествиях по космосу. И кто знает, как это явление при взаимодействии с ним может на нас повлиять. Даже находясь на орбите Земли, космонавты иногда сообщают о странных видениях, звуках или ощущениях. Их невозможно объяснить с научной точки зрения. Феномен получил название «эффект Соляриса», по аналогии с научно-фантастическим романом «Произведение «Разумный океан планеты Солярис» вызывает у людей видения из самых глубоких воспоминаний и страхов. Может ли подобная фантазия стать реальной? Этого полностью исключать нельзя. Мы не знаем, с какими ментальными вызовами встретимся в глубинах Вселенной. Сейчас важно разобраться, что из себя представляют уже известные загадки, и могут ли они вызвать эффект Соляриса у любителей космических приключений. С редкими и до конца неизученными явлениями мы можем столкнуться еще на Земле, хотя, казалось бы, изучили ее вдоль и поперек. Так наша планета странно шумит, но ее голос дано услышать не каждому. Ученые озадачены таинственными звуками, зафиксированным в различных уголках земного шара. Непонятный гул может уловить лишь 2% людей в возрасте от 55 до 70 лет. Впрочем, эти избранные не в восторге от своей выдающейся чувствительности. Они часто жалуются на сильные головные боли, тошноту, слабость, головокружение и бессонницу. Им тяжело даже заснуть, поскольку пульсирующий звук не прекращается. Люди называют это настоящей пыткой, от которой хочется громко кричать. Нередко обладатели дара слышать земной шум думают о самоубийстве. Правда, в мире известен пока лишь один случай, когда человек покончил с жизнью из-за непрерывного гула. Впервые шум услышали в 1970 году сразу 800 человек. Он появляется чаще в городах, например, Лидсе и Бристоле в Великобритании. Кроме того, на странные звуки массово жаловались жители Нью-Мексико и Сиднея. Согласно свидетельствам тех, кто слышит гул, он появляется исключительно в закрытых помещениях. Звук усиливается в ночное время. Пока ученые затрудняются определить природу странного явления и объяснить его влияние на людей. Однако по этому поводу уже высказываются определенные идеи. Некоторые считают, что гул в действительности не что иное, как иллюзия. Его слышат лишь люди, у которых не все в порядке с психикой. Другие специалисты настаивают на том, что шум образует низкочастотное электромагнитное излучение или сейсмическая активность. А может, это что-то еще. Тем временем наша планета временами еще ярче проявляет свой характер и вызывает эмоции у людей. Если мы увидим огни Святого Эльма, то нужно быть настороже. Их можно наблюдать на вершинах заостренных предметов, таких как башни, шпили, одинокие деревья. Огни выглядят то как танцующие язычки пламени, то как ровное мерцающее свечение или фейерверк. Явление возникает во время высокой напряженности электрического поля в атмосфере во время грозы или зимних метелей. Огни Святого Эльма сами по себе не опасны, но по-своему коварны. Зачастую они служат предвестниками того, что буквально через 5 минут в это место ударит молния, причем невероятной силы. Так что лучше поскорее покинуть опасную область и любоваться потрясающим атмосферным явлением издалека. Для человека контакты с такими разрядами не представляют опасности, они не вызывают даже слабого ожога на теле. А вот в работу техники подобные явления вносят беспорядок. Особенно это касается технического оснащения кораблей. Для предотвращения сбоев инженеры устанавливают специальную защиту, которая предупреждает появление коронных разрядов. Огни Святого Эльма некоторые народы считали добрым знаком, другие – предвестниками беды. Загадочное явление возникает на мачтах, башнях
остроконечных скалах и одиноко стоящих высоких деревьях. Оно известно людям с давних пор, но понять его природу было сложно. Первым этим занялся британский физик и химик Уильям Крукс. В 1879 году во время экспериментов он получил похожие явления в лабораторных условиях. Сейчас хорошо известна природа огней Святого Эльма. Это коронный разряд, возникающий при сильном электрическом поле в атмосфере. Однако, изучая это явление, ученые по-прежнему не могут раскрыть некоторые подробности. Например, неясно, как именно электрический разряд формирует различные виды свечения в виде пучков, кисточек, шаров. Также пока нет ответа, как огни влияют на радиопомехи, а также на нервную систему и психическое состояние людей. Земля пока не открывает нам все свои загадки, а космос тем более. В его бескрайних просторах много такого, что науке совершенно непонятно. Есть явления, способные сильно повлиять на человека и даже свести с ума. Об этом свидетельствуют космонавты, которых не заподозришь в мнительности и слабых нервах. Они вспоминают, как в пространстве ярко появляется эффект Соляриса и другие таинственные явления. Далеко за примером лететь не придется. Мы столкнемся с одной из самых непонятных аномалий, как только выйдем в космос. Одну из них хорошо описал бывший астронавт НАСА Терри Виртс. Вот вкратце эта история. По словам астронавта, до полета он слышал от коллег о ярких вспышках света на орбите в зоне высокой радиации. В пятую ночь своего первого полета на Международную космическую станцию Виртс столкнулся с аномалией сам. Только астронавт закрыл глаза, и вдруг – бах! Невероятная вспышка света ослепила его даже сквозь веки. Но никаких звуков не последовало. Все было необычно, непонятно и вызывало тревогу, хотя ученые уже примерно знают, что это такое. Мощный бесшумный световой удар, свидетелем которого стал Виртс, нанесла южноатлантическая аномалия или ЮАА, и чувство тревоги возникло у астронавта не напрасно. Аномалия действительно опасна. В зоне ее действия компьютеры полностью выходят из строя, а люди получают высокую дозу радиации. Это делает ЮАА страшнее, чем Бермудский треугольник. В земном периодически исчезают корабли, а в орбитальном однажды могут навечно пропасть космические суда. Во время пилотируемых полетов астронавты полностью зависят от работы компьютеров. Если южноатлантическая аномалия выведет технику из строя, корабль с большой долей вероятности собьется с курса и потеряется в бесконечном пространстве. Но что не так с областью неба, где действует ЮАА, и как она возникла? Понять это помогут радиационные пояса Ван Аллена. Так называют два слоя высокоэнергетичных заряженных частиц, которые удерживают вокруг Земли ее магнитное поле. Такими поясами мы обязаны Солнцу. Наша звезда, как известно, излучает радиацию, посылая в космос огромное количество заряженных частиц. Когда они приближаются к Земле, то попадают в зону магнитного поля планеты, образуя радиационные пояса вокруг нее. Земля немного сплющена на полюсах. Ее магнитные поля тоже несколько отклоняются от географических полюсов, меняя свое положение. Из-за наклона магнитной оси действие поля более сильное на севере. В результате пространство над Южной Атлантикой и Бразилией попадает непосредственно в пояс Ван Аллена. Несмотря на то, что ученые до сих пор до конца не понимают эту аномалию, новые научные идеи постепенно проливают на нее свет. Так, недавнее исследование НАСА показало, что вмятина медленно дрейфует в северо-западном направлении. Причем ЮАА еще и увеличивается, постепенно разделяясь надвое. Возможно, аномалию разрезает на части какой-то неизвестный процесс, либо космическая катастрофа, или просто вмятина в магнитном поле Земли невероятно стара. По одной из версий, она могла возникнуть еще 11 миллионов лет назад, так что ей просто пришла пора размножаться делением. Впрочем, аномалия, хоть и способна своими вспышками вывести из равновесия космических путешественников, для Земли не так уж опасна. Ученые уверены, что ЮАА не приведет к перевороту магнитного поля нашей планеты или другим катаклизмам. А хотите получить еще более яркие и противоречивые эмоции? Вселенная вполне может их подарить.
Странные чувства вызывает феномен, о котором рассказывают космонавты, так называемый эффект обзора. В этом состоянии человек, видя Землю из космоса, испытывает глубокое эмоциональное и духовное потрясение. С огромной высоты наша планета выглядит как тонкий хрупкий шар, окруженный едва заметным слоем атмосферы. Она такая маленькая и беззащитная. Космос помогает ощутить, насколько она дорога и уникальна для каждого человека. Эффект обзора описывали многие астронавты, включая Юрия Гагарина, Алексея Леонова, Криса Хэтфилда и Скотта Келли. Они вспоминают, что как бы заново начинали замечать невероятную красоту Земли, ее океанов, гор, пустынь. Возникала благодарность за возможность жить в таком чудесном месте и усиливалось желание его защитить. К тому же, глядя на Землю из космоса, невозможно увидеть политические границы. Космонавты осознавали, что разделение на страны и народы – это исключительно человеческие конструкции, которые в масштабах планеты теряют смысл. Многие описывают глубокое чувство связи со всеми живыми существами. Появлялось понимание, что жизнь на планете едина, и все мы плывем по бескрайнему небу на одном общем, очень уязвимом корабле. Из-за таких эмоций происходила переоценка приоритетов. Космонавты вспоминают, что получили возможность как бы взглянуть на собственную жизнь с высоты. Тогда внезапно они начинали понимать, что действительно важно, а что нет. По возвращении на Землю у них часто возникает желание больше времени уделять людям, природе, а не бездумному потреблению или карьерным амбициям. Да, космос хорошо учит ценить простые радости жизни и собственный уникальный мир. Даже далеко от него астронавты зачастую подспудно через сознание переносятся на родную планету. Речь идет о случаях так называемой трансформации сознания или фантастических сновидениях-состояниях. Сокращенно это феномен ФСС, который между собой космонавты как раз и называют эффектом Соляриса. Первопроходец Юрий Гагарин уже столкнулся с феноменом ФСС. Вернувшись на Землю, он однажды узнал на концерте мелодию, которую слышал впервые. Гагарин обмолвился, что подобная музыка звучала в его ушах во время полета. Это очень странно, ведь космос представляет собой вакуум, где звук не распространяется. Да и кто мог там играть? Однако другие участники миссии тоже утверждают, что слышали музыку. Странные шумы, свист, гул. Экипаж Аполлона-10 сообщал о необычной мелодии, которая звучала с обратной стороны Луны. Космонавт Алексей Леонов также рассказывал о странном космическом концерте в его ушах. А Владислав Волков утверждал, что его преследовали слуховые галлюцинации, просто леденящие душу, плач ребенка и лай собаки. Подобные случаи специалисты, да и сами космонавты, относят к разряду галлюцинаций, хотя и действующих на психику, но вроде объяснимых. Ученые предполагают, что глюки в их сознании, вероятно, вызваны радиопомехами или взаимодействием магнитных полей. Однако не во всех случаях можно дать таким явлениям внятную трактовку. Тем временем некоторые астронавты пережили в космосе еще более крупные грезы наяву. Они без ограничений путешествовали в пространстве и во времени принимали какой угодно облик. Представляете себя динозавром? Это сделать очень трудно. А вот один из космонавтов во время полета видел себя в шкуре древнего ящера. Ощущения были вполне реальны. Космонавт подробно описал свои лапы, покрытую чешуей кожу, пальцы с перепонками. Он шагал по какой-то неизвестной планете, чувствовал, как вздыбались пластины на хребте, напрягались и сокращались мускулы. Были слышны звуки окружающего мира, ощущались чужие запахи. Зрительные образы казались яркими, отчетливыми. Незнакомый мир воспринимался как привычный и родной. Казалось бы, куда уж дальше. Однако якобы существует неофициальный рассказ другого астронавта о еще более невероятной трансформации. Он побывал в теле инопланетного гуманоида и утверждал, что это были не сон и не галлюцинации. Все происходило наяву. Интересно, что трансформация сопровождается уплотнением времени. По бортовым часам человек пребывал в таком состоянии всего пару минут, но для самого него проходит несколько часов. Да, это кажется просто неким вымыслом.
Однако не будем забывать, что астронавты – люди с устойчивой психикой. Они не склонны к мистификациям и понимают, что их рассказы звучат нереально. О своих перемещениях предпочитают не распространяться, опасаясь дисквалификации в связи с психическими отклонениями. Но есть много сведений о том, что в частных беседах опытные астронавты предупреждали новичков, с чем им придется столкнуться. Тогда напрашивается вопрос: что за чудеса происходят с людьми в пространстве? Многие из столкнувшихся с феноменом воспринимают его как результат воздействия на их мозг некого внешнего источника. Словно кто-то снаружи, мощный и великий, стремился передать важную необычную информацию. Первым публично на проблему обратил внимание ученых космонавт Сергей Кричевский, выступив с докладом о феномене ФСС. А летчик-испытатель Марина Попович собрала более 2000 рассказов космонавтов о трансформации сознания. Она пришла к выводу, что поднимаются на орбиту одни люди, а возвращаются совсем другие. Словно сталкиваются в небе с чем-то неизведанным и становятся его частью. Сами космонавты, которые через это прошли, часто испытывают острое желание вновь пережить трансформацию, чтобы получить хотя бы эрзац фантастических ощущений. Они нередко участвуют, например, в экспедициях по поискам снежного человека или исследуют места посадок НЛО. Их тянет в какой-то необычный мир, подальше от серых будней на Земле. Ученые, в свою очередь, продолжают искать научное объяснение эффекта Соляриса. Самое простое и распространенное предположение все же касается мощных галлюцинаций. Причинами могут служить непривычная обстановка, сильная усталость, накопившийся стресс. В новых условиях у космических исследователей порой трансформируются даже чувства. Известно, что в абсолютной тишине наше восприятие всего обостряется. В такой обстановке мы иногда способны уловить звуки собственного тела, стук сердца, ток крови по сосудам. А когда кандидатов в космонавты подвергали испытаниям в сурдокамере, полностью изолированной от звука в комнате, у некоторых во много раз сильнее становилось зрение и слух. Другое дело, что на орбитальной станции никогда не бывает полной тишины. Оборудование работает беспрерывно. Но на фоне монотонного шума тоже вполне вероятна трансформация органов чувств. Как космос меняет восприятие людей? Американец Гордон Купер, пролетая над Тибетом, разглядел невооруженным глазом отдельные постройки. И это с высоты 350-400 километров. Советский космонавт Виталий Севастьянов смог увидеть с орбиты двухэтажный дом в Сочи, где прошли его детство и юность. Другие умудрялись распознать двигавшиеся по дорогам автомобили. Некоторые отмечают, что странно и загадочно порой из космоса выглядит океан. Экипаж американской станции Skylab сообщал, что в районе Бермудского треугольника уровень воды сильно понизился. Казалось, океан просел на огромной площади более 1 миллиона квадратных километров между Бермудскими островами, Флоридой и Пуэрто-Рико. Советские космонавты, напротив, видели странные морские купола, поднятие воды на площади 200-300 километров. Также экипажи наблюдали высокие водяные валы протяженностью до 100 километров. Некоторым удалось отчетливо разглядеть подводные океанические хребты в несколько сотен и даже тысяч метров от поверхности. Специалисты по оптике тогда уверяли, что это невозможно, ведь даже самая прозрачная вода на таких глубинах полностью поглощает солнечный свет. Но позже исследования показали, что в этом районе Тихого океана действительно простирается горная цепь. Или представьте при выходе в космос еще одну невероятную вещь. На каком-то участке пространство наполняется беспрерывным щебетом птиц. Что это за небесное чудо и доступно ли оно нашему слуху? Ученые обнаружили в ближнем космосе странные всплески электромагнитного излучения, которые длятся несколько десятых долей секунды. Но их очень много. При переводе в аудиосигналы они напоминают пение птиц на рассвете. В связи с этим их назвали щебечущими или хоровыми волнами. Излучение распространяется через магнитосферу Земли, магнитное поле, окутывающее планету. Сначала явления наблюдались на расстоянии около 51 тысячи километров от поверхности нашего мира. Кроме того, оно замечено в окрестностях Меркурия, Юпитера, Сатурна, Урана и Нептуна.
планет с глобальным магнитным полем. Иногда странные птичьи голоса раздаются возле Марса и Венеры, у которых нет магнитосферы. Хотя лучше всего феномен, конечно, изучен возле Земли. Недавно группа исследователей обнаружила хоровые волны на расстоянии 165 тысяч километров от планеты, то есть примерно в 3 раза дальше, чем ранее. А космический аппарат НАСА Van Allen Probe засек их в радиационных поясах Земли, что на практике будет означать для нас встреча с этим необычным явлением. Мы не услышим веселого щебетания птиц, что в космосе звучало бы довольно жутко. Без специального озвучивания энергетические всплески, конечно, не слышны. Волны бесшумные и незаметные, однако их щебетание может нанести космическим путешественникам большой вред. Всплески излучения разгоняют частицы до безумной скорости. В результате эти невидимые кусочки материи несут смертельную угрозу для космических кораблей. Чтобы устранить опасность, астрофизики продолжают изучать хоровые волны. Раньше считалось, что они возникают только вблизи крупных объектов. Однако недавно всплески излучения обнаружены в регионе, где магнитное поле Земли растянуто. Ученые такого не ожидали. Это поднимает новые вопросы о процессе формирования волн. Пока исследователи предположили, что в космосе щебечет спиралевидная плазма, рожденная в магнитном поле нашей планеты. Она образуется из-за эффекта, называемого плазменной нестабильностью. Магнитные диполи Земли — это, по сути, упрощенная модель, описывающая основную часть магнитного поля. Оно генерируется движением в жидком внешнем ядре Земли. Явление можно представить как поле, которое создает гигантский магнит или диполь. Эта область наклонена примерно на 11 градусов к оси вращения Земли. Согласно одной из теорий, изогнутая природа диполей позволяет солнечной плазме двигаться от полюса к полюсу и создавать волны с характерным звуком. Однако новые вспышки излучения в относительно плоской области магнитосферы Земли больше напоминают другой сценарий. Космос штормит из-за прыжков частоты магнитного поля. Ученые будут более пристально наблюдать за плазменными выбросами Солнца и тем, как они взаимодействуют с магнитосферой Земли. Это позволит лучше изучить природу феномена. Для покорителей космоса это очень важно. При полетах на Марс и дальше в пространство нужно обезопасить миссии от потоков смертельных высокоскоростных частиц. Какие бы чудесные трели ни выводили эти космические сирены, они не должны стоять на нашем пути. А как мы будем реагировать, если во время путешествия вместо щебечущих волн нам загородит дорогу нечто другое? Что-то странное вроде огромной тарелки для супа, сигары или даже руки человека. Звучит, конечно, как жуткая фантазия. Но кроме обычных людей, экипажи самолетов и кораблей США часто наблюдают в небе странные объекты и делают видеозаписи. Пентагон подтвердил, что съемки подлинные, а затем их 2 раза пересмотрели в Конгрессе США. В результате законодатели пришли к выводу, что никакие зеленые человечки или разумные ящеры на невероятных кораблях в нашем небе не летают. Но, может, конгрессмены просто до конца не разобрались в вопросе? Многие космонавты, включая легендарного Юрия Гагарина, сообщали о странных огнях или объектах в космосе. А у них психика особо устойчива к стрессам. Например, в мае 1981 года Владимир Коваленок на борту космической станции «Салют-6» наблюдал в иллюминатор странную картину. Нечто похожее на палец летало по орбите. У объекта спереди был полупрозрачный конус, похожий на футляр. Космонавт подозвал своего коллегу, и тот тоже увидел, что какая-то сила ткнула пальцем в небо. Однако ничего сфотографировать команда не успела. Объект взорвался, окутав все клубами дыма. Когда небо очистилось, стало видно, что палец разделился на 2 куска. Их соединял воедино узкий мостик, из-за чего объект походил уже на гантели. Коваленок не мог точно сказать, было ли это НЛО. Но галлюцинацией явление тоже назвать нельзя. Его видело 2 специально подготовленных людей с железными нервами и полностью здоровой психикой. Интересно, что ранее экипаж этой же станции наблюдал яркие светящиеся объекты, которые двигались с невероятной скоростью и меняли направление. Может, что-то не так было со станцией?
Нет, подобный случай далеко не единичный. Одно из известных событий в 2020 году произошло с космонавтом Иваном Вагнером. С борта корабля он наблюдал пролет целой флотилии из 5 НЛО. Вагнер успел снять на камеру небесный караван. Правда, после анализа астрономы решили, что на видео могли попасть спутники Starlink. Необычное освещение и ракурс полета сделали их похожими на НЛО. Однако никто в этом не уверен на все 100%. И нельзя исключить, что где-то в пространстве нас подстерегают какие-то странные неземные аппараты. Что принесет такая встреча? Будем ли мы к этому готовы? Ведь мало кто до конца верит в летающие тарелки. Психологи говорят, что для людей без профессиональной подготовки все может закончиться печально. Нервозность, чувство тревоги, незащищенности от чего-то непонятного, а потому особо страшного, лишь маленький букет неприятностей, которые нас ждут. Представляете свою реакцию, если из пространства к вам начнет тянуться некая призрачная рука? Ужас – это, наверное, здесь слабое звено. Астронавту Джеймсу МакДивиту пришлось такое испытать. В 1965 году на 20-м витке по околоземной орбите корабля Gemini-4 он в иллюминатор заметил неустановленный летательный аппарат. Из него торчало нечто похожее на длинные руки. МакДивит утверждает, что успел сфотографировать эту леденящую кровь картину, но после проявления пленки не смог обнаружить нужный снимок. Есть также сведения, что астронавты космического корабля «Колумбия» вообще оказались в окружении сотен неизвестных объектов. Экипаж сумел зафиксировать НЛО на камеру, способную видеть за пределами оптического света. Однако впоследствии снимки, как говорят, засекретили от общественности. Вокруг Луны тоже давно ходят странные слухи. Американские астронавты, высадившиеся на спутник Земли с корабля «Аполлон-11», якобы столкнулись с непонятными объектами. По всей вероятности, это были НЛО, которые сопровождали летательный аппарат до самого спутника Земли. И Марс подкидывает подобные сюрпризы. Зонды и марсоходы регулярно фиксируют непонятные объекты на Красной планете. Правда, большинству из них быстро находятся объяснения. Но есть такие, что остаются загадкой. В НАСА полностью не отмахиваются от подобных сигналов. Недавно в космическом агентстве создана специальная комиссия по работе с информацией о неопознанных аномальных явлениях. Комиссия уже провела свое первое публичное заседание. На нем заявлено, что аномальными можно назвать от 2 до 5% объектов из общей базы данных, и их тщательно изучают. Конечно, НАСА вряд ли рассчитывает обнаружить доказательства визитов разумных инопланетян, хотя такая вероятность полностью не исключена. Однако в американском космическом агентстве больше надеются провести своего рода аудит неба и выяснить, что происходит в последнее время в нашем ближнем космосе. В дальних областях пространства еще больше странного и непонятного, чем вблизи от Земли. Хотя мы можем заглянуть туда только с помощью обсерваторий, загадок успели получить хоть отбавляй. Недавно новая находка космического телескопа Джеймс Уэбб просто свела астрономов с ума. Ее в небе быть не должно. Какую сенсацию и где откопал телескоп? На расстоянии 1344 световых лет от Земли расположена яркая и живописная туманность Ориона. При большом старании ее можно даже увидеть невооруженным глазом с Земли. Правда, в этом случае Орион не впечатлит. Туманность выглядит как нечто размазанное по небу, с подобием тусклой звезды внутри. А вот у Джеймса Уэбба эта ближайшая к Земле область звездообразования получилась настоящим космическим шедевром, с клубящимися облаками пыли и газа, взрывами и сиянием звезд. Внутри невероятного космического коктейля найдено много странных объектов. И вот Уэбб добавил к этому списку еще один. Астрономы рассмотрели в туманности Ориона более 500 свободно плавающих объектов. Похоже, они не могут жить в одиночестве. 80% незнакомцев держатся парами, образуя двойные системы. Эти большие шарообразные тела массой от 0,7 до 13 Юпитеров по составу напоминают планеты. Анализ показал наличие водяного пара и метана в их атмосферах. Но технически объекты еще
нельзя причислить к планетам. У астрономов нет примера парных миров, которые свободно плавают по пространству без привязки к какой-то звезде. Пока их назвали двойными объектами массы Юпитера или сокращенно с английского «Джамбо». Незнакомцам около миллиона лет. По астрономическим меркам они совсем юные и горячие, как положено в таком возрасте. Если мы решим отправиться к любому из них в гости, то попадем в пышущую жаром печь. Все Джамбо разогреты до 1000 градусов Цельсия, однако, по мнению астрономов, они недолго останутся раскалены. Без родительской звезды таинственные объекты будут быстро остывать, потому вскоре приобретут температуру, близкую к обитаемой, и, может, какие-то существа возникнут тогда в их газовых глубинах. Правда, ненадолго. Комфортную температуру Джамбо сохранят миллионы, а может и миллиарды лет. Затем объекты остынут, заледенеют и станут даже потенциально непригодными для жизни. Это один из возможных вариантов эволюции Джамбо. Прежде чем узнать обо всем точнее, таинственные небесные тела нужно лучше изучить. Пока же они сплошная загадка. Астрономам не ясно, сформировались прямо в туманности Ориона или были выброшены из планетарного диска какой-то звезды. Гравитационным тараном в данном случае могла, например, послужить пролетающая очень близко к системе массивная звезда. Это показали компьютерные модели ученых Шанхайского университета. Однако данное предположение еще нужно проверить. Тем временем незнакомцы ухитрились еще раз свести с ума астрономов. Вернее, один из них – двойной объект, обозначенный как Джамбо-24. Пара наиболее массивная среди своих коллег и теснее всего прижимается друг к другу. Она не плавает по туманности спокойно и тихо, а излучает странные радиоволны. Даже если Джамбо-24 не две планеты, а некий другой тип космического дуэта, сигналы все равно непонятные. Радиоизлучение отличается от обычного с других объектов и не имеет стабильной формы, потому его происхождение трудно определить. Мы вряд ли напрямую почувствуем это излучение, но оно может повлиять на наш организм. Правда, неизвестно как. Только одно: непонятные позывные точно вызовут чувство тревоги. Какая сила их посылает? Весточку от инопланетян астрономы в данном случае полностью исключают, хотя сигналы от Джамбо-24 пока и необъяснимы. И космос не только сигналит. Каждый объект в нем, включая мелкие частицы, исполняет свою мелодию. Такой себе вселенский хор. Это удивительная вещь. Однако от беспрерывной какофонии звуков во время путешествий по космосу можно было бы сойти с ума. К счастью, песни космических объектов, как и щебечущие волны, не услышишь просто так. Ученые проводят сонификацию, превращение данных в звук. Практически любой массив сведений можно обработать и использовать для создания музыки. Благодаря этому начинают петь магнитосферы планет, частицы в адронном коллайдере, фотографии рассвета на Марсе. В НАСА представили потусторонние звуки, которые издают галактика и две туманности. Ученые озвучили изображения, полученные разными космическими телескопами. Для этого отсканированы снимки, и каждая длина волны света переведена в разные тона, доступные для слуха. Чем выше интенсивность света, тем громче звук, и наоборот. Самую низкую тональность имеют радиоволны, среднюю видимый свет, а наиболее высокую – рентгеновское излучение. В эксперименте участвовала спиральная галактика М74, очень похожая на Млечный Путь. Она находится в созвездии Рыб, примерно в 32 миллионах световых лет от нас. Неофициальное имя галактики – Призрак. Правда, в ней примерно столько же звезд, сколько в Млечном Пути. Но М74 очень далеко от Земли, потому действительно похожа на несколько размытый фантом. Не очень впечатляет. Вот чем она действительно может похвалиться, так это уникальным источником рентгеновского излучения. В центре М74 находится черная дыра промежуточной массы, которая и генерирует энергию. Какие мелодии выводит удивительный небесный призрак? Новое изображение этой галактики сделал космический телескоп Джеймс Уэбб. Также при озвучивании данных ученые использовали информацию обсерваторий Хаббл и Чандра. Оказалось, что М74 издает очень впечатляющие и необычные звуки.
А как может звучать просто сгусток тумана? Кажется, никак. Однако туманность MSH 1152 доказала обратное. Это облако из газа и пыли образовалось примерно 1700 лет назад, после взрыва огромной звезды сверхновой. Визуально туманность напоминает руку человека, потому ее называют космической рукой. Согласно данным рентгеновских космических телескопов Чандра и IXPE, эта рука выводит в небе странную мелодию. Третьей в НАСА представлена туманность IC-443 в 5000 световых годах от Земли, которая тоже является остатком сверхновой. В оптическом и радиодиапазоне IC-443 выглядит как две ракушки с разными центрами и радиусами. Считается, что огромная звезда, окруженная большим количеством плотных разнородных облаков, взорвалась примерно 30 тысяч лет назад и оставила после себя такую причудливую туманность. Ее окружают яркие оптические нити, что означает взаимодействие ударной волны с сильно разнородной по плотности средой. Из-за этого объект носит прозвище «Медуза». По мнению ученых, она издает довольно разнообразные звуки, порой с оттенками журчания большого ручья. Но есть объекты, которые своими жуткими мелодиями, а скорее рыком и бульканьем, способны просто вызвать шок. Впрочем, чего от них еще можно ждать? Это черные дыры, которые считаются одними из самых зловещих обитателей Вселенной. Но как объяснить их страшные звуки? Такими вряд ли заманишь неосторожных путешественников в какую-то ужасную ловушку. Здесь, скорее всего, дело в другом. Давайте подробнее разберемся, в чем именно. Когда-то ученые считали черные дыры скорее исключением из космических правил. Они представлялись редкими аномальными областями неба, искажающими пространство-время. Теперь известно, что черных дыр во Вселенной не счесть, и исследователи неплохо изучили их свойства. Но монстры постоянно подкидывают новые загадки. Одной из последних как раз и являются их песни. Они рождаются, когда дыра пожирает планету, звезду или другой объект. Когда материя пересекает горизонт событий, раздается булькающий звук. Его рождает преобразование энергии, движение в звуковые волны. В 2003 году рентгеновская обсерватория Чандра уловила такой шум от сверхмассивной черной дыры на расстоянии 250 миллионов световых лет. Монстр выбрал себе место в центре скопления галактик созвездия Персей. Ученым удалось зафиксировать то, как акустические волны распространяются через плотное облако газа, который окружает эту черную дыру. Исследователи не смогли услышать записанные акустические волны на их настоящей высоте. Они звучат на самой низкой ноте во Вселенной, когда-либо обнаруженной людьми. Это значительно выходит за предел, который может уловить человеческое ухо. В созданной сонификации акустические волны, которые черная дыра отправляет в космос, были подняты на 57 и 58 октав вверх. В подобной тональности наш слух способен их воспринять. Слушатели получат полную картину того, как объект звучит в межгалактическом пространстве. В аудиозаписи его песни воспроизведены против часовой стрелки, от центра сверхмассивной черной дыры. Это дает возможность услышать звуки во всех направлениях от монстра. В результате вышло нечто похожее на ужасный внеземной вой. Но почему монстр издает именно такие звуки, ученым еще предстоит разобраться. Это относится к аудиозаписи голоса другой черной дыры под названием М87 со звездочкой. Астрономы воспроизвели устрашающее звучание колоссальной струи материала, которую выбрасывает сверхмассивный гигант. А во время обеда дыры вообще устраивают концерты не для слабонервных. Когда монстры питаются своими звездами-компаньонами, чаще всего происходят вспышки излучения. Астрономы из Массачусетского технологического института использовали эти рентгеновские эхосигналы, чтобы составить карту окружающей среды вокруг черных дыр. Также они перевели в звуки сигналы монстров. Вот как исследователям это удалось. Черные дыры не поглощают абсолютно все вещество рядом с собой. Им по зубам только материя и даже свет, который проходит за горизонт событий. При этом часть вещества мощной струей фонтанирует в космос.
В результате вокруг черной дыры формируется кольцо материи или аккреционный диск, а сама она излучает мощные рентгеновские лучи либо радиоволны. Иногда они могут отражаться от аккреционного диска, создавая своеобразное эхо первоначального излучения. Обнаружение этого явления дает возможность проследить, как черная дыра эволюционирует по мере поглощения звезды. Последняя вспышка происходит, когда монстр полностью пожирает светило. В результате нового исследования ученые обнаружили 8 черных дыр в двойных системах, которые излучают рентгеновское эхо. Каждый из монстров имеет массу в 5-15 солнечных, а их звезды-компаньоны по размеру аналогичны нашему светилу. Эхо было озвучено по принципу, когда низкочастотный свет соответствует низкому звуку. Застольные песни черных дыр для нашего слуха еще более зловещие, чем их голос в обычное время. Чем-то они похожи на звуки, которые гигантские хищники на Земле издают при пожирании добычи. Мы не знаем, воздействуют ли все эти излучения и их эхо на наш организм и, в частности, психику. Надеемся, что весь букет подспудно не вызывает чувства безумного ужаса или ступора, ведь в космосе это особенно опасно. Но что, если нас накроет мегаинтенсивное излучение в инфракрасном диапазоне волн? Ученые нашли его поток глубоко во Вселенной. Визуально оно нас точно не насторожит, ведь мы видим только в небольшом электромагнитном спектре. А вот воздействует ли такой мощный инфракрасный поток на наш организм и в первую очередь нервную систему? Пока даже предположительно на этот вопрос нельзя дать ответ. Что вообще известно об аномальном свечении? По мнению исследователей, инфракрасный свет излучает огромное количество неких невидимок. Это галактики, которые успешно скрываются от наших телескопов. Ученые всегда чувствовали, что в понимании инфракрасного фона Вселенной существует недостающее звено. По словам английского астронома Криса Пирсона, космический инфракрасный фон можно представить как мозаику, в которой не хватает определенных фрагментов. Однако никак не получалось сложить эту мозаику воедино, определив природу отсутствующих звеньев. Недавнее исследование, основанное на детальном анализе данных Европейской космической обсерватории Гершель, все изменило. Оно дало веское доказательство в пользу того, что от астрономов скрывается целая популяция галактик. Их призрачный свет сам по себе не является чем-то неожиданным для астрономов. Космос насыщен излучением на разных длинах волн. Тем не менее, интенсивность инфракрасного компонента кажется выше, чем можно объяснить излучением всех галактик. В новом исследовании ученые предположили, что далекий инфракрасный свет излучается космической пылью. Эта мелкая субстанция поглощает волны от звезд, а затем переизлучает их в других диапазонах. Космическая пыль вообще крепко связана с жизненным циклом светил. Ее мелкие частицы конденсируются вокруг новорожденных звезд, а в конце пути после разрушения этих солнц вновь заполняют окружающее пространство. Чем активнее галактика зажигает звезды, тем быстрее меняется цикл и генерируется больше отходов. Со временем пространство может настолько запылиться, что скроет в галактике все звезды в видимом диапазоне. Эта цепочка заставила астрономов задуматься о существовании бесчисленного количества галактик, плотно окутанных пылью. Они существуют, но не видны для оптических телескопов. Такие невидимки способны в избытке создавать далекий инфракрасный фон, который астрономы наблюдают во Вселенной. Пока ученые на основе моделирования пришли к выводу, что пыльные галактики не массивные и по форме не спиральные или эллиптические. Скорее, невидимки карликовые и переживают свои первые интенсивные вспышки звездообразования. Если рассмотреть в рамках данной концепции все небо, то там вращается огромное количество таких ярких, но скрытых пылью призраков. Каждый из них, как мы отметили, не отличается в масштабах космоса своим размером. А вот вместе они сила и могут формировать значительную часть далекого инфракрасного фона Вселенной. Проблема в том, что до сих пор никто не видел эти гипотетические галактики. Обсерватория Гершель уже не в состоянии помочь с их поиском, поскольку отслужила свой срок. К счастью, открылись новые возможности. Так можно проводить наблюдения на субмиллиметровых радиоволнах с помощью наземных телескопов.
Вывести в видимый свет пыльных галактических призраков способны и будущие космические миссии, специализированные на наблюдениях в далеком инфракрасном диапазоне. Возможно, кроме таких невидимок, они найдут в небе что-то еще более неожиданное. Будем с интересом этого ожидать. А пока в конце путешествия сделаем некоторые выводы об эффекте Соляриса. Странные огни, звуки космоса и другие загадочные явления — не просто истории, которые рассказывают космонавты. Это напоминание о том, что космос далеко не холодный и безмолвный вакуум. Там возможно все, что угодно. И некоторые из самых необъяснимых вещей уже вполне понятны астрономам. Впрочем, их место наверняка быстро займут новые космические головоломки. Вселенная постоянно подбрасывает их ученым. Так, астрономы из американской обсерватории Грин-Бэнк только что наткнулись на аномалию в 270 миллионах световых лет от Земли. Сюрприз преподнесла колоссальная галактика под названием J0613+52. Похоже, она совсем не имеет видимых звезд. Бесконечное пространство из межзвездного газа, блуждающего в космической пустоте. Любого искателя приключений во Вселенной эта странная область способна привести в восторг грандиозным размером и насторожить непонятным отсутствием светил. Какая сила потушила там все звезды? Или они просто прячутся под особенно толстым коконом из той же космической пыли? Однажды ученые найдут ответы на такие вопросы. Нам это очень пригодится. Ведь, согласитесь, всегда полезно знать, с чем во время путешествий по Вселенной ты можешь столкнуться в пути.